нам приехал автомобиль на частичную перекраску. При вскрытии мы обнаружили очень толстый слой шпаклевки и некачественный ремонт. Здесь плоскость совершенно не выведена. Работали на большом токе споттером, прожгли много дыр, ничего не запаяли, не залудили, не заварили. Отсюда пошла коррозия и разрушение покрытия. Небольшой комментарий для жестянщиков. Тут, наверное, скорее всего, начинающие, опытно такого не делают. Не работайте, ребята, на большом токе. Ток ставим минимальный, поверхность чистим максимально. Не надо дергать обратным молотком. Попытайтесь просто плоскость приподнять руками. На маленьком токе не прожигается поверхность ни изнутри, ни снаружи, дыры не образуются. И просто тянете ручками. Металл сейчас настолько тонкий, что даже от такого нажатия образуются шишки. Это наша такая небольшая рекомендация. А дальше посмотрите, что мы из этого сделаем.